Уважаемые дамы и господа, друзья, коллеги, мы рады вас сегодня поприветствовать на нашем четвертом дне рождения. Сейчас мы хотели бы вам немножечко показать, конечно, вы все знакомы с этим, но еще раз напомнить, чем же занимается наш канал вот уже год, уже четыре года. Внимание на экран, на платье будет наш э, короткий ролик. Слуха нет, всем, что пришли. Очень рада вас видеть. И для нас огромное счастье и честь, что с каждым годом к нам приходит все больше людей, все больше гостей. Мы рады приветствовать здесь послов, мы рады приветствовать здесь экспертов, всех людей, которые к нам пришли, которые нас смотрят и которые делают так, что нашему каналу есть что показывать. Спасибо вам за тот вклад, который вы вносите в наше вещание. Мы обещаем с каждым годом становиться все лучше, быть вам все большей помощью, в плане информационной помощи, я не знаю, нужно ли переводить то, что я сейчас говорю. Как вы считаете? Нужно, не нужно? Наверное, большинство всех говорят по-русски, да? В следующем году у нас будет юбилей. Пять лет будет наше обещание. Я обещаю, что мы подготовим что-нибудь очень special, как говорится. Что-то особенное, что-то специальное. А сегодня я вам желаю и очень надеюсь, что вы хорошо повеселитесь. выпьете, запустите и пожелайте. И всем тем, кто его смотрит, такое непростое для всего разного мира время. Спасибо большое. А теперь Увидимся. можно я? Добрый вечер, я повторюсь. Дорогие наши гости, дорогие наши друзья. Все, кто сегодня здесь присутствует, это самые любимые люди нашего канала. Мы вас очень любим, мы всегда рады вас видеть, особенно мы рады вас видеть каждый год на нашем мероприятии на очередном дне рождения канала. Знаете, этот год особенный, вы, наверное, все знаете, мы все живем этими очень непростыми, турбулентными событиями на Ближнем Востоке. Вы видели только что наш ролик. Мы специально выбрали эти кадры, потому что, честно сказать, последние месяцы мы только ими и живем. Я даже во сне это все вижу. И, знаете, наши съемочные группы работают, вы тоже это только что видели, во всех горячих точках. И под градом камней, как это было на Тахрире, их арестовывают, они сидят часами в аэропорту. Но, тем не менее, канал Работает на очень высоком уровне. Я думаю, что все вы здесь знаете, как сегодня популярен наш канал на Ближнем Востоке. Его смотрят с очень большой любовью, с большим интересом. Это не потому, что мы здесь на этом канале, потому что так говорят наши зрители. И мы нашим зрителям очень благодарны. Мы понимаем, что с такой аудиторией мы должны еще лучше делать нашу работу. И последнее. Нет, наверное, такой точки сегодня арабского мира, где бы не побывала наша камера. Причем не только видео, но и фото. Мы с большой любовью снимали арабский мир во всей его красоте, во всех уголках, какой он есть. И мы сюда, вот в этот альбом, собрали фотографии, которые, на наш взгляд, отражают красоту и многообразие арабского мира. Каждый из вас получит этот альбом, уходя с нашего юбилея, с нашего мероприятия. Не уходите, не взяв свой альбом. И мы надеемся, что вы будете периодически его просматривать, будете еще раз понимать, как красив арабский мир, вспоминать наш канал и нашу вечеринку. Спасибо всем. Мы приготовили для вас небольшой конкурс. Мы знаем, что здесь все специалисты, арабисты, те, кто более-менее или как-то связан с арабским миром. И как раз чтобы продолжить вот эту тему, которую сегодня уже наши руководство, арабский мир глазами Руси Алиом, мы сейчас и проведем этот небольшой конкурс. Вы подтягивайтесь, пожалуйста, поближе, потому что конкурс будет интерактивным, мы вам покажем которые мы вами снимали, мы и наш корреспондент Альдар Ашитович, мы снимали их в разных разных сейчас а, вам предстоит угадать, если вы снимете одну что за место, а, кто угадает, тот получит приз. Следственно, от канала мы Вот. Это наша первая фотография. Если кто-то узнает место, он, в принципе, может говорить, выкрикивать. А, мы будем к вам подходить и давать вам микрофон. На каменном путесе, на берегу очень э, большой пропасти, которая достигает глубиной ее до 600 метров. Э, и город этот знаменит э, тем, что это город мостов. И не просто город мостов, а город висячих мостов. Вспоминайте, дорогие друзья, где у нас в арабском мире да, город Константина а страна? Алжир. А правильно, на боку. Пу а мы сегодня начали нашу викторину. И у нас первый на победитель. Нет, нельзя. Прошу вас. А вы подходите, представьтесь и расскажите, как вы узнали этот город, бывали ли вы там? Что вас с ним связано? Спасибо. Обязаны все. Алжир это прекрасная страна. Мы видели год назад. Друзья, вот эти он, он очень известный во всем мире. Но, к сожалению. <applause> البلاد العربية أو الوطن العربي من أفضل وأجمل وأغرب المناطق العالمية فكما كان سابقا فصورتها وجوهرتها In the никто из вас и не подумает сегодня ехать в эту страну за пляжами и за морем. Кто из она? Ливия, правильно. Да, Лилия Владимировна, Дед Павлов. Представьтесь, коротко скажите, откуда вы узнали. Я Института мировой экономики и международных отношений. Это Ливия, недалеко от Триполи. Как раз то место, откуда Мамар Кадарфи начал отжимать повстанцев сразу, как только он стабилизировал ситуацию у себя. В столице. И это же самое, и это же самое место, только со стороны моря мы можем наблюдать, когда показывают натовские налеты на Ливию. Друзья, это скульптура, она здесь. Халик, тебе нельзя. Название ее в честь одного сражения 637 года. Это часть культуры, она разрушена. Потом это где-то может быть. очень хорошо Вот то, что вы видите, скульптуру в руке человека, эта скульптура, она потом не просто срывает, она уже Как вы думаете, что она сделана? Не соли правильно, она не сделана, она так образуется сама. А где это? Мавритания. Мавритания. Молодец, молодец. А это Я А ладно? We'll get Самый главный, главный, главный победитель получит наш самый главный приз. Итак. У меня 150. 150. У кого больше? Приятно. опираясь на политику канала и свою точку зрения. И мне никогда не затыкают рот. Это совершенно уникальное свойство канала. Очень часто я выступал с позиции, которая явно противоречила и политике канала, и тем не менее, Очень приятно слышать такие слова. Да, наверное, на да. Спасибо вам огромное. Действительно, очень трогает. Когда я смотрела ролик, когда я слышала вот сейчас ваши слова, я просто думала, что стало через работу, как будто здорово, что есть люди, которые нас смотрят, что есть люди, которые к нам приходят, что мы делаем полезное, нужное дело. Да, спасибо. Да. На наверное, много вы сказали, это самые теплые слова, да. которые может слышать любой журналист. Да. Пытаемся делать свою работу честно. И спасибо вам большое. Это то, о чем мечтает, да, пожалуй, любой корреспондент любой телеканал. Спасибо. Да, а и в конце прежде чем завершим, у нас есть покойный победитель. По по пообещали сзади. Да, оттуда. Вы а почти на все вели, вопросы оттуда а ответили, да. Кричит всегда из за кулис, но кричит правильно. А, ты... Вы я я сказали с упражнениями. Сейчас на камеру надо сказать что-то побольше. Пожелающие. Хорошо. Хорошо. Я знаком с управителем нашего телеканала. Это он, саганит, Вокруг, да. давай, да. С Айдаром Рашиде мы начинали работать на арабском языке в году. И после этого я, зарядилась фермера, в день, в этом я в на фермера, в и мы э, Я представляю здесь месяц службы. Я очень И люблю ваш канал, люблю ваш сайт. Рабочий день начинается с вашего сайта посещения по э, телевизор. Есть коллега, нет у меня коллеги. Сурья, а Русья Олега. Так что <звес> с праздником вас. Все самое доброе. Спасибо. Держите марку, не опускайте. Будем стараться. Спасибо за Спасибо большое.